Майстриня Анна Соломахіна розкаже нам сьогодні, як робити прикраси з бісеру. Аню, добрий день. Добрий день. Розкажіть про своє захоплення. Я знаю, що ви давно вже цікавитеся бісером. Так, да, доволі давно. Перший раз я познайомилася з бісероплетенням десь так в 14 років. Моя однокласниця, вона ходила в дворець молодежі. Вот, на кружок бисероплетения я посмотрела, як вона плетет, Мені тоже очень понравилось. Вот я у нее переписувала схему, перерисовувала. и И это стало захопанием вашего життя? Ну, я не скажу, что совсем життям, скажем так. Ну, в принципе, это очень замечательное хобби. И когда что-то делаешь своими руками, процесс творчества, когда ты потом берешь готовое изделие, ты чувствуешь себя ну, создателем чего-то красивого. Я покажу нашим глядачам, какие ваши работы. А вы расскажите, как работать такую красу? Ну, конкретно этот браслет плелся в технике жгутового плетения. Здесь у нас идет бисер и стеклярус. Вот, в принципе, данный способ плетения достаточно несложный, плетется по кругу. Вот еще, еще вот одна работа, если можно, я покажу, да? Да, Отлично. вот, вот это тоже плелось в технике шкутового плетения. Вот, по кругу, плетется по кругу. Выглядит очень хорошо, и вы кажется, что это легко. Ну, собственно, да, это не сложно. В том браслете там наплеталось, сразу наплеталось по несколько бисерин. В этом здесь по одной бисеринке приплетается. Вообще, в принципе, в бисероплетении, как бы, сложных каких-то техник чего-то такого сложного нету. Тут главное терпение. Так, потрібно, чтобы сделать, например, ось вот такую красу. Цена сережки. Да. Так. Их... Это техника кораллового плетения. Вот как mm -hmm. раз то, что мы сегодня с вами попробуем сделать. А вот э, тоже, собственно, ничего сложного, но терпение, то есть несколько часов затрачивается на такие сережки на их изготовление. Вот, ну. Так, то сегодня будем работать ось такую красу. Наподобие, да. Так. Ну, в тоди, такой техники. Тогда давайте начнем. Да, Итак, для работы в технике, вет, называется техника веточка коралла. Вот, мы попробуем сейчас сделать вот еще как бы пример такого плетение веточка коралла тут можно увидеть да что она у нас похоже на веточку натурального коралла немножко здесь на кончиках бусинки идет и сама вот как бы вот эти вот веточки такие небольшие вот мы сейчас попробуем для работы над таким, над такой работы потребуется основной бисер, который идет в основу на веточках, и что-то чем мы будем декорировать кончики. Либо это может быть бисер чуть-чуть более крупного размера, либо небольшие бусинки. Большие, соответственно, ну, нехорошо будет, потому что оно ну, просто будет громадной бусиной. Вот. Либо можно использовать еще сколку натурального камня, или как ее называют, еще каменная крошка. То есть, это небольшие кусочки натурального камня. Вот в тех сережках, что вы показывали, там использовался основной бисер и э, горный хрусталь, кусочки горного хрусталя. Сейчас вот вы попробуете с бисером, с мелким и покрупнее, а я попробую э, с, тоже с основным бисером, а на кончик я буду использовать кусочки бирюзы. Мы берем иголку. Да. Еще, соответственно, самый необходимый материал, это, конечно же, леска и иголка, чем мы будем нанизывать и на что мы будем нанизывать. Вот. Для сережек вот такого плана потребуется отрезок лески приблизительно полметра может 45 сантиметров, где-то полметра. Я какой толщины вы отмывать а, я использую вот такую. Тоненько, да? Вот такую 0,2 миллиметра. Вот она Нет, самая тонкая это 0,1 мм, но я использую вот эту, она достаточно прочная для того, чтобы изделие держалось, не рвалась она. И в то же время не настолько толсто, чтобы его коробило там вот некрасиво Можно купить либо в бижутерных специализированных магазинах товара для рукоделия, либо в обычных рыболовных магазинах. Итак, мы берем нашу иголочку иглочку. Да, и вот основной бисер, да, в случае черный у вас у нас. Mm -hmm. Нанизываем приблизительно 25 бусинок. Mm -hmm. Так, сразу это Даже такая работа ювелирная. Mm -hmm. Древноматый ну, и зерварный. Да. Первый вы сделали в 14 лет, mm -hmm. так? Ну, где-то так. Что это было? Ох, я сейчас даже не помню, по-моему, браслетик, самый простой какой-то бисероплетение, это был браслетик, потом я начала так довольно много этих браслетиков плести браслетик был вот примерно вот в такой технике как у нас вот лежит красный угу. вот в такой технике угу. я то есть выглядит он вен... дуже гарно и робот не складно ну как, там нужно определенное просто терпение вот чтобы по одной босинке сидеть то есть приплетать именно по одной бусинке, это не сразу набирается там 25 бусин, да, бисерина по одной, оно доплетается, и чтобы не сбиться с рисунка, если вы выплетаете какой-то рисунок, а не однотонный браслет. То есть, ну, не знаю, вообще, в принципе, пересероплетение, так же, наверное, как и в вышивке, самое основное, это действительно терпение и усидчивость. Вот, потому что то, что мы нанизываем по одной бусинке, можно сказать примерно то же самое, что мы э делаем один стежок в вышивке, да? Так. Звідки взагалі пришла до нас така техника бисероплете? Чи ну, в истории? Так, в принципі, как бы история особенно не узнавала, но насколько я знаю, это очень давняя техника. Вот. То есть бисером плели шили еще в веке, наверное, в 12-14. Вот. С тех пор, в принципе, археологи находили украшения женщин того времени. весьма красиво, объемно, ну как бы сложно смотрится, богато, роскошно. Ну вот определенный. Сколько мы на нанизали, да? 20-25 зараз... у вас там. так. Приблизительно. Еще такое запитание. Когда мы нанизываем у нас тут подвина. Но это в самом начале низкая. двойная, угу. а дальше вы проходите туда дальше. Угу. Все, Просто про вы... протяните ближе к кончику. Заложитеся угу. одна. Угу. Да, да, так. естественно, мы двух плетем. На кончике угу. оставляем приблизительно ну, сантиметров 10. Угу. Это то, чтобы потом завязываться. Угу. Вот тут вот, его можно взять в нашу левую ручку, чтобы зафиксировать. Так, И Держим. Прямо. Да. Угу. А на этом мы плетем. Вот мы набрали, значит, основной бисер. Теперь набираем кусочек. У меня камушка у вас это будет? Mm -hmm. У уже не древние, а такие больше объемные? да? Да. Это мы же сейчас сделаем mm -hmm. кончик коральчика. Так. Вот и еще одну черную бисеринку. Mm -hmm. То есть, ну или кто каким цветом плетет, еще одну бисеринку того цвета, каким плетет. Можно контрастного, то есть туда она будет дополнительно украшать. Вот. Так. Теперь мы наше плетение yeah. поворачиваем, и нам нужно обратно пройти несколько бисерин. Итак, вот штучка в чем, что вот эту последнюю бисерину, которую мы uh -huh. нанизали, мы ее не трогаем. Она у нас будет э, фиксировать, э, так сказать, веточку коралла. Сразу. Uh -huh. Вот мы проходим вот в эту крупную бисерину, которая была перед ней, и еще три бисерины. Еще. еще три. Да. Uh -huh. Че бывают иногда такие. Немножко затянуть. Так такие проблемы еще. Що холка не проходит. Да, бывает, это зависит от диаметра бисера, но в принципе для бисероплетения выпускаются специальные бисерные иголки, они очень тонкие э, по диаметру, Вот как раз специально для того, чтобы проходили бисер. Вот, вот и закрепили, да? У нас получилось угу. вот первое начало нашего коралла. Теперь нужно добрать дополнительно, чтобы дальше это уже была веточка. Набираем еще три бисеринки, Обычно в плетении коралла набирается вот для одной маленькой веточки 2-3, редко 4 бисерина. Если набирать больше 4, то тоже будет длинная веточка. Повторяем то же самое. Набираем еще один вот камушек или бисеринку, или бусинку, и за ней, соответственно, ту, которая будет закреплять еще. эту нашу веточку. Да, то есть всегда мы набираем 2-3 и крупную. И потом так, еще далее. И вот опять-таки мы поворачиваем, проходим в обратном направлении. Первую вот эту нашу бусинку не трогая, она будет uh -huh. закрепляющей. И через те три, которые мы уже да, нанизали. Да, через эту крупную и через три, которые мы нанизали. Так, ювелирная справдя работа. Ну как так видите, и... в принципе-то ничего сложного, ничего просто просто действительно нужно терпеливо вот проходить и, конечно, следить за тем, чтобы леска или если вы на нитке плетете, чтобы она не запутывалась. У меня уже вышло что-то, что не дуже, пока на коралл. Ну, это начало. Так. Сейчас, вот, теперь, когда мы это прошли, вот э, то, что мы набирали самый первый ряд, да, это у нас идет основа нашего коралла, угу. и вот когда мы доплетаемся кораллы, мы всегда по этой основе проходим, поднимаемся вверх. То есть вот эти три мы прошли снова, и сейчас нам нужно на две бусинки, две бисеринки пройти вверх по основе. пройти по основе. Да. Так. Все выходит, очень гарно и нескладно, <сум> Почему не складно? Нескладно. Нет, все а? правильно, uh -huh. у вас все хорошо, uh -huh. если вы себя пройдете две бисеринки. И теперь мы приплетаем следующую веточку коралла. здесь давайте мы, ну, давайте тоже возьмем три. три оденемся, Повторим тот же шаг, что было. Это у нас сейчас самая основа, самое начало. Тут много сильно не нужно ничего. З роботи, які ви принесли, ми бачимо, що ви також робите свої прикраси у різних техніках. Не лише да, у два роки я очень увлеклась зборкою біжутері. Там беруться спеціальні сказати, матеріали. Тобто гвоздики, булавочки, ну саме біжутерні. Вот. А щодо в'язаних робіт? Крючком вяжу. Спичок, спицы есть вяжутся, ну здесь можно просто делать отдельные элементы, да, вывязать, uh -huh. вот и э, сочетать, добавить к ним уже какие-то бусинки, тоже те же бисерные фрагменты. Вот, я... Так, вы принесли даже гарную руку. Так, да, вот здесь вот связывали с несколько uh -huh. элементов, цветочки, как видите, основной квадратный. Вот. И к ним уже довешивались какие-то подвески, вот припос с бисером, там с э, специальными подвесками. есть угу. вы вязали и использовали еще и бисер. Да, там, если зрителям угу. видно, идет стеклярус и крупный, ну, бисер крупного размера. Все это между собой вот соединялось. Вот еще одна работа тоже в этом же стиле. Вначале вот вязался цветочек. Потом к нему делалась подвесочка, вот с бисером, серединка тоже бисеринка была вшита. Как вы выгадываете свои прекрасные, Малюете их сначала ну, на папере, честно эскизы? Честно говоря, у меня все вот в голове появляется. Обычно, как правило, у многих мастериц эта проблема появляется перед сном. Когда бывает, вот лежишь, не можешь заснуть, потому что просто вот распирает от различных идей, тогда иногда, да, надо вот встать, что-то записать, иначе утром забудешь. Бывает, может быть, даже выпадки, когда еды в, в ночи Да, Ну это очень часто, это у очень многих мастеров, кто долго профессионально занимается Хендмейдом такое есть, что ночью, когда, когда у кого-то дети спят, у кого-то уже муж, сатишься и рукоделишь. Ну, и так вот мы сплели, сплели три таких uh -huh. вот. У вас тоже правильно? Так? Да, вот. Ну вот у нас сначала корова положено. Теперь нужно сделать веточку уже более сложную, уже не на одно ответвление. Для этого мы набираем просто вначале немножко больше бисера. То есть уже не три штучки наберем, а шесть. Как выбирать бисер для таких сережек, для такой техники? Ну, в принципе, вообще, э, существует несколько производителей бисера, то есть традиционно это везётся из Китая, просто потому что он самый дешёвый. Не, мы говорим сейчас про розмір, про колір, саме про такі особливості. А... Коли майстриня прийшла в магазин, і вона вперше робить сережки. На що їй потрібно звернути увагу? Ну, просто поглядіти, який розмір намистинок. Так, да, конечно, по, по цвету и по размеру, но основу в основном именно для этой техники нужно брать, а Мелкий бисер примерно 10-11 размера, лучше 10. -го. А там уже какие хотите, хочется добавить бусинки, крупный бисер, то уже на вкус как, что с чем сочетается. Так, 6. Бисерынок есть. 6. есть, Теперь мы вот как, как и раньше набираем. Угу. Одну великую. Да, одну большую, одну маленькую для закрепления. Угу. И поворачиваем обратно и проходим уже не через 6 бусинок, а только через 3 бисеринок. Получается, так. А на кисартикае. Такое <сíки> дело. Ну, сейчас вот мы разложили на бумажку, на белую. Есть мастерицы, раскладывают на кусочек ткани. Ну, лично я не люблю на кусочки ткани, потому что иногда бывает иголка, как бы цепляется за ткань. Вот. Но есть многие любят, допустим, простую льняную ткань. Вот, Кому как я бумажную. Начнешь? Ну да, я вот люблю на белом листике. Вот, и так мы три прошли, доплетаем а. еще кусочек коралла, набираем опять-таки три, щедрые, да. А вот этот шаг плетения, я же говорю, идет а. две-три. бисерины, опять-таки кусочек, маленькую для закрепления, или крупную бусинку, маленькую бусинку для закрепления. Сколько потребно набирать, вы решаете сами. В принципе, да, ну то есть вот как бы мой совет, это 2-3, максимум 4 бисеринки, если крупная веточка коралла. Вот, потому что если набрать уже там 5-6, это будет просто торчащий кусочек стебелька, скажем так, это уже не совсем веточка коралла, это уже какие-то торчащие усики. Вот. Когда мы набрали, мы снова проходим... Да, Опять-таки поворачиваем, через три. проходим через 3, немножко подтягиваем нашу лесочку, да? Угу. И проходим через 3 оставшиеся. Угу. И таким чином мы закрепляем. Да, во к так, первым закріпляємо, во-вторых, повертаємося до основи. Так є. Так виходить дуже гарно. Нашим глядачам, які будуть пробувати робити, я скажу, що це дуже такий процес, який захоплює. Хочеться зробити ще і ще. І щоб все ж таки вийшов справжній корал. Справжние сережки, або браслет, або що мы еще можем изработать такой техникой? Будь да що, что что мабуть. угодно, да. Ну, единственное, что на брошке, наверное, я не посоветую его использовать, потому что сильно пушисто, не совсем то. А так, в общем-то, можно, вот вы сережки видели, браслет, mm -hmm. в принципе, видели, вот можно еще показать в фотографии. Здесь идет колье, выполненное mm -hmm. в, наполовину mm -hmm. в такой yeah. технике, вот более крупным планом у Даши. Mm -hmm. Это Це тело колье, под на сукне. Ну да, это как вечернее колье, называется ландыш серебристый. Вот здесь получается идет крупный лист. И вот как сам, сама веточка этого ландыша, вот в технике кораллы выплетена. То есть на фоне зеленой основы белые бусинки очень выигрышно красиво смотрятся. Какие еще материалы вы используете? Вот, например, я вижу такие сережки с пирьям. Да, тут с перьями. В принципе, рукодельницы используют практически все, что только можно использовать. То есть те люди, которые занимаются декупажем, они используют пустые бутылки, по ним делают декорирование. Кто-то расписывает посуду, вот. ну, соответственно, там вязание, бусинки, вышивка, плетение, техник очень много. Даже вот бумагу используют, а с ней, это называется техника квилинг, скручиваются mm -hmm. такие фигурки и клеятся. Чем вам больше-то вподобие из всех этих техник? сложно сказать. В каждом есть какие-то свои преимущества, своя зюминка, свои особенности. У нас уже не много часу, да, поэтому да. как делать дальше. Дальше мы поднимаемся по основе угу. вверх. Вот по все время, как только сделали какую-то веточку коралла, да? На В... три бисеринки, так? Ну, можно на две, можно на три. Давайте угу. лучше на две, чтобы было немножко гуще, чтобы оно не такое лысенькое было, да? Так, же, на три. Так, вот. и Так же само, набираем 6 бесерина. Угу. Вот, то есть, мы, получается, идем от низа, да? вверх и чем выше мы поднимаемся тем больше мы набираем бисеринок вот сейчас мы снова наберем на 6 а когда вернемся к основе пройдем 2 бисеринки по основе то там мы уже наберем 8 бисеринок и соответственно это будет уже не вот как здесь 2 веточки а пойдут 2 еще одна добавится либо 3 либо 4 то есть по я вам покажу уже более по готовой работе чтобы было понятно вот когда мы вот здесь набирали здесь основа была 1 2 вот здесь уже, начиная выше, набиралось по 6, потом по 7 бисеринок, потом уже по 8 и доплеталось на каждой веточке. Вот отдельно я возьму в руки и потяну веточку, да? Вот вы видите, что на ней уже приплетено уже не 2, веточки корова 4. Я понятно рассказываю. Надеюсь. Так, кто-то кожним разом збільшувати кількість бісеринок. Так, да, 300 бісеринок на віточки. У вас доволі неплохо виходить. І скільки, наприклад, на оці сережки? Скільки ярусів, шарів ви робили? Завість від того, скільки ми набираємо значально бісеринок. Я рекомендую набирати десь 25-30. І, відповідно, от... Там, де я даже не просчитывала, сколько изначально получится веточек, просто когда поднимаешься вверх, поднимаешься на две, Или внутри бисеринки. Вот пока ты не дошел до верха. В чем и складе работы с бисером? О, кроме того, что, ну, кроме и того что он мелкий, но до хорошее зрение текает. Да, в принципе, особо никакой. Единственное, что вот когда плетешь леской или а, ниткой, да, нужно следить, чтобы она не запутывалась. Или если вы допустили какую-то ошибку, когда возвращались обратно по. Вот если в данной технике кораллы, когда возвращаетесь обратно по веточке, какую-то бисеринку не прошли, она поверх прошло. э, поверх прошла леска, да, uh -huh. то лучше распустить. Распустить uh -huh. и вернуться обратно, иначе оно будет стягивать. Uh -huh. Вот, ну, вот есть хорошо. как бы проблема, да, бывает, что немножко стягивает, или ты можешь ошибиться, набрать, допустим, вместо нужных э, трех бисеринок там две или четыре, да. Вот лучше распустить и вернуться обратно к началу этого шага и повторить. Я вам дякую. На останок поради нашим глядачам, все ж таки для тих, хто сьогодні побачив, Угу. И захопился. Что нужно? С Чего начать? А, ну, начать лучше всего самых несложных техник. Вот, то есть, не, ну, карачки, в принципе, тоже очень несложные. Еще есть а, достаточно несложная техника, вот такая вот плетение в пол ромба, полтора ромба. Вот, э... Але ми почнемо спочатку освоювати ну, техніку кораллу да, сьогодні. Каранчика я вам дуже дякую за те, що ви нас навчили. Я маю надію, що усі наші глядачі все ж таки надихнулися сьогодні і будуть робити такі гарні прикраси. Я вам дякую за увагу. Вам дякую за майстер-клас. Ну, вам до спасибо, що пригласили. Так, до, до зустрічі. зустрічі у наступному часі. Пора.